Бокс. Это личное. Педантично. Вещи из ход так быстро станут для вас по-настоящему личными, что вам захочется назвать их своими именами. Товары для хранения все по полочкам со скидкой на 40%. Хофф. Дом – это личное. Сырки из лавки и другие продукты со скидкой 30% на первый заказ. Яндекс.Лавка. В Мегамаркет формула выгодная. Да, бесплатная доставка плюс выгодная цена. Покупайте пельмени Мираторг всего за 199 рублей в разделе Мега. Выгода на Мегамаркет. Сегодня можно и на каршеринге. Да, можно. Узнайте, что еще можно в магазине. Все. Брык. Все. Расходимся. Расходимся.